Вот у нас бродик имеется. А вот здесь я его переходил. Надеюсь, больше бродов не будет. Вот там собачки, там поселок и здесь поселок. И дальше вперед и вперед. Задонье называется. Как говорится, мы за доном. Пора бы отсюда сваливать по-хорошему. Трикосравская, жди меня, сука. Ну шо, пора. Последний раз покажу ручеек. И брат. Все, пора свалить. Пора валить.